Всем привет, меня зовут Дмитрий, вновь наш канал, посвященный печному оборудованию, с вами. В данный момент мы находимся в загородном доме, и сегодня мы рассмотрим вопрос такой: как из обычного камина открытого типа сделать высокоэффективное, современное отопительное устройство. В связи с тем, что дом строился для постоянного проживания, в нем для этого специально и был построен вот этот большой кирпичный открытый камин, в который, кстати говоря, люди вкладывали огромные надежды по отоплению всего помещения. К сожалению, надежды, которые возлагали хозяева на данный камин, не оправдали себя, потому что все мы знаем тот факт, когда открытая топка имеет очень низкий КПД. И, например, в отопительный сезон, кроме активной эксплуатации камина, люди вынуждены были тратить большие деньги на покупку разных электрических отопительных приборов. Какие же трудности подстерегают пользователя открытой топки? Первый момент – это безопасность, конечно же. Никто не сможет на 100% вам гарантировать, что какой-то предмет, уголек, например, или искра при попадании на горючую поверхность этим самым не спровоцирует пожар. Второй момент – это неэкономичность. Огромное количество дров тратится при эксплуатации открытой топки. И третий момент – это деньги на электричество, деньги на отопительные приборы электрические, которые также будут вспомогательно отапливать помещение. Как же вышли из сложившейся ситуации хозяева дома? 8 лет назад они приобрели вот эту супер кассету шведского производителя Кэди 210 модели, которую они используют и эксплуатируют ежедневно. Тем самым теперь они не нуждаются во всех предыдущих, прошлых источниках отопления. А теперь я предлагаю перейти, собственно, уже от слов к делу. И мы сейчас затопим и активно проэксплуатируем данную кассету, посмотрим режимы горения, которые в ней присутствуют. Ну, собственно, поехали. Данная модель прекрасно вписалась в габариты открытого камина. Без проблем туда ее установили и, собственно, активно эксплуатируем. Ну что ж, сейчас мы приступим также к эксплуатации данной печи. А сейчас самое время приступить уже к самому процессу розжига, так что поехали. Вначале мы в топочную камеру положили щепочки и разожгли их, чтобы дымоход наш прогрелся. Сейчас мы полностью заложим всю топочную камеру. Сейчас мы видим, что топка горит в максимально интенсивном режиме. Сейчас мы постараемся сделать так, чтобы начала она гореть в режиме длительного горения. Что мы видим? Но, собственно, видим, что и предполагалось. Пламя намного медленнее ведет себя, то есть не языки активные пламени, а чуть-чуть медленнее. Сейчас мы это видим. Как заявляют, кстати говоря, хозяева, что максимальное время, в котором она находилась в длительном горении, это 11 часов. Вот вы видите, сейчас я заложил две новые полежки в топочную камеру, и они в режиме длительного горения не горят. То есть таким образом, когда мы добиваемся необходимой нам температуры в доме, мы можем переводить топку в режим длительного горения, заложить его полностью дровами, и 11 часов они будут там тлеть. Вот сейчас я переключу в интенсивное горение. И мы видим, что подсос воздуха пошел. Наши две полежки загораются.
Вот так вот. Фантастика. Не прошло и полутора даже, я скажу, минут, и уже у нас вся топка полыхает. И, кстати говоря, вот система чистое стекло, которое также присутствует в топках Кэдди, она работает прекрасно. Когда мы устанавливаем режим длительного горения, конечно, стекла могут закоптиться, но стоит нам подбросить одну-две полежки и включить интенсивное горение, как вот все, что у нас нагорело, мгновенно прогорает. Ну что ж, дорогие друзья, резюмируя наш сегодняшний обзор, хочется сказать следующее. Во-первых, мы можем теперь сравнить и вполне сопоставить открытую топку и закрытую, и выявить плюсы и минусы. Также хочется сказать, что благодаря вот такой топке хозяева дома экономят в 2 раза больше дров. Но это действительно вполне себе ничего. Ну и, конечно же, с точки зрения безопасности, с точки зрения, как я уже сказал, экономии, закрытую топку, ну, нельзя даже сравнивать с открытой. Поэтому я считаю, если сейчас 21 век и есть возможность приобретать очень современные и практичные такие отопительные приборы, то в них есть большой смысл. Ну, а вам большое спасибо, что продолжаете нас смотреть. С вами был Дмитрий, наш оператор Иван. Не забывайте подписываться на наш канал. Всем пока!